Твоя новая озорница? Кто же она? Давайте посмотрим вместе новый расклад Таро. Как всегда, с вами Вика. Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. Ну и, конечно же, самые стойкие в конце видео получат важный совет. И для записи на личный расклад телефон под видео. Все как всегда, в принципе. Итак, смотрим. Смотрите, в вашей жизни были утраты, и причем не одна. У каждого, конечно же, проиграется своя утрата. Сейчас мы немножечко уточним. Кто-то потерял семью, кто-то потерял любовь. Вот именно любовь, то, что важное, ценное. Да? Это не просто семья, это не просто отношения. Это история, которая перевернула просто ваш внутренний мир. Здесь идет разрушение. Кто-то потерял работу, причем это может быть даже работа, которая вам очень нравилась, да, может быть даже по душе была. Вас могла устраивать и зарплата, и вообще и графики, все, что с ней связано, но по какой-то причине, да, поскольку это общий расклад, я говорю в общем, это может быть реорганизация, это может быть какое-то сокращение, да, это какой-то такой внутренний кризис может быть. Поэтому есть проблемы и с работой, да. У кого-то, кстати, проигрывается еще потеря здоровья. Ну, это не, конечно же, не полностью, да, что вы уже все в хлам. Здесь могут быть, может быть, обострились какие-то хронические болезни, либо же вы приобрели новые именно после вот этой такой вашей самой большой потери. У каждого она будет своя, для кого-то эта семья была самая важная, да, такая, ну, самая важная такая отдушина, часть жизни, да, сфера жизни, как угодно называйте, в принципе. Но, знаете, вот как будто после этого ваша жизнь вообще перевернулась. И вы даже не подозреваете, мои любимые мальчишки, да, я думаю, вы не обижаетесь, что я так вас называю, потому что вы мне все уже давно родные, мы с вами можем и пошутить, и пошалить. Если кто новый зашел, да, может быть в шоке по колено сначала, да, от такой поддачи, но я думаю, всем будет нравиться, в принципе, мои расклады. Многие из вас... Да, после того, вот как, знаете, вы пережили какие-то важные такие этапы вашей жизни с потерями этими, да, вот все потеря, потеря, вот как-то негатив сразу пошел, мне не нравится уже это. Это будет только в лучшую сторону, то, что вы пережили, да, вот. Я сейчас попытаюсь объяснить более доступно, чтобы было понятно. Кто-то из вас, допустим, потерял женщину. Для вас это, казалось бы, грандиозная потеря. Но чуть попозже, либо же уже вы поняли, что все, что делается, к лучшему. Уже вы начинаете прозревать, вы начинаете анализировать, и вы начинаете понимать, что ну, вы не смогли бы с ней долго жить в любом случае, потому что вот так, как вы жили, ну, это я не знаю, кем нужно быть, чтобы это все терпеть длительный период. Поэтому все, что не делается к лучшему, это ваш девиз. Не отчаивайтесь, не расстраивайтесь, даже кто сейчас вот сложил ручки, да, и все сидит и смотрит в одну точку. Да, вы живете кто-то воспоминаниями, да, вы ностальгируете, но это не потому, что вы там еще любите, да. Кто-то, может быть, и любит, конечно, особенно у кого такие свежие раны. Вы ностальгируете по тому состоянию, как вам когда-то было хорошо вместе. Может быть, когда-то были такие моменты, о которых вы действительно вспоминаете с болью в сердце. Вот сердечко щемит, потому что, ну, не верится, да, что могло быть когда-то так хорошо с этим человеком. Поэтому вы просто, ну, волей-неволей вспоминаете такие моменты, потому что сейчас вот, ну, по крайней мере, после разрыва, скажем так, да, таких моментов, к сожалению, пока нет. Да, вот с новой женщиной, даже у кого проиграется, что появилась новая женщина, новые отношения, да, потому что это общий расклад, все равно нет того, что было с прежней вашей дамой, и вы это понимаете. Вы человек очень наблюдательный,
Поэтому вообще вот по жизни это касается не только женщин. Вы будете присматриваться, вы будете наблюдать, вы будете, может быть, даже какие-то проверочки устраивать, да? Потому что опять-таки вот страх, что кто-то по выгоде будет с вами, да, кому-то, может быть, ваши связи нужны, кому-то деньги нужны, да, кому-то машины, квартиры, и вы себя порой волей-неволей, но накручиваете. Я бы сказала, что вы довольно неплохо стоите на ногах, и многие из вас уже, в общем-то, достигли, ну, не то чтобы пика своего предела, но, по крайней мере, вы довольно много достигли в своей жизни, и порой хочется уже расслабиться, да. Кто-то из вас даже может думать, что все уже, я уже, ну, более-менее чего хотел, я достиг, можно теперь пожить для себя, покайфовать, да. Особенно это будет касаться тех, кто уже перестрадал, перегрустил, кто, может быть, давненько уже разошелся. Поэтому среди вас вот есть разные категории мужчин. Я бы их поделила вот на тех, кто страдает, и на тех, кто перестрадал, к сожалению, да. Ну, перестрадали в каком смысле слова? Что вы уже просто отпустили ситуацию и решили, что, ну, все-таки жизнь продолжается, да. Поэтому движетесь вперед, движетесь. Я не скажу, что вы охотитесь прямо на женщин. Нет, я так завернула, конечно, охотитесь. Вы же не охотники, правда? Ну, я думаю, вы меня поняли. В общем-то, как-то вот все течет. Пустили на самотек. Вот так, наверное, будет правильно. Пустили на самотек. И вам даже порой интересно вот наблюдать, бывает, за женщинами, ну, может быть, на работе, там по соседству, где-то в компаниях. Вы-то ведь такой уже прожженный товарищ, да? Вы много чего повидали, поэтому вам даже иногда интересно наблюдать вот просто за женщинами, даже пусть в своем кругу. Как они себя ведут, да, вы просчитываете, вот что она будет делать, как она будет делать, да, вот просто, даже это будут дружеские отношения. Даже на работе, еще раз повторюсь, у кого есть такие ситуации, вы можете наблюдать, да, кто вам строит глазки, кто пытается вас закадрить, кто как себя ведет, вы это все замечаете, но особо поддаваться пока не поддаетесь. Ну-ка, давайте посмотрим ближе к нашему раскладу, что же за озорница появится в вашей жизни. Так. Конечно же, но я бы сказала, что далеко не все готовы даже к озорницам. Опять-таки, ребят, среди вас, ну, я бы сказала все-таки, что довольно много мужчин, которые не очень трепетно, не очень положительно, скажем, да, относятся к женщинам. Здесь есть холод, здесь есть агрессия какая-то, здесь есть, ну, такое недоверительное, что ли, отношение. Вы можете думать, все женщины одинаковые, да, почему вот вы пустили всю жизнь на самотек, да, вот особенно личную жизнь. И смотрите, какая женщина придет в вашу жизнь. Ну, она будет такая, вот я пытаюсь подобрать слова, как бы ее описать. Ну, то, что она такая, ну, не то чтобы пышечка, нет, ну, она такая дама в теле. Она не толстушка, нет. Но вот она какая-то такая, знаете, вот как медвежоночек, такая пухленькая, она молоденькая. Сейчас я представляю, в комментариях напишут, вот я таких не люблю. Кстати, чуть не забыла, давайте-ка сделаем опрос. Какой типаж женщин вам нравится? Полненькие, худенькие, средненькие, какие нравятся, пишите все. Можете по 10 комментариев писать. Я только за, это хорошо и для продвижения канала, и мне приятно. Вот она такая, знаете, она очень милая. Да, пусть у нее не такая стройная фигура, но что-то в ней вот такое привлекательное, наивно-детское есть. Младше 100%. Она, конечно, взрослая, да, ей не 15 и не 20 лет. Пусть вас не пугает разница.
Ну вот есть в ней что-то озорное, вот точно, точно, вот как раз слово озорница к ней и подходит, да, в конце концов у нас даже расклад про нее. Есть в ней что-то такое, знаете, шебутное, она подвижная, она как юла такая, она юркая, с ней точно не соскучишься. Вот когда она появится в вашей жизни, да, мы не будем привязываться к месту, кто где познакомится, это общий расклад. Но то, что она привлечет вас вот как раз своей такой, ну, теплотой, от нее какое-то тепло такое исходит. Вот она необычная. Я вот даже не могу подобрать слова, чтобы ее полностью описать. Вот она такая, ну вот ее хочется просто пощупать. Не в каком-то там пошлом смысле, нет. А вот хочется, знаете, прижаться. Вот какая-то это может быть теплая энергетика. Вот она такая, знаете, как комочек такой тепленький, который хочется потискать, прижаться. Ну, сумасшедшая теплая энергетика вот идет даже от расклада. Я не скажу, что она прям такая вот белая, пушистая, наивная. У нее, с другой стороны, есть и свой характер. Она может быть и серьезная, и строгая, конечно, но в своей сути, да, вот такая, какая она есть. И, конечно же, какая она со своими близкими, знакомыми. Но она настолько класснючая, с ней настолько весело, с ней настолько классно. И когда вы познакомитесь, у вас будет даже какое-то смятение чувств. Потому что реально вы сами не будете понимать, а что происходит, почему меня к ней тянет, да? Вот вроде бы она не модельной внешности, не модельной фигуры, да, может быть, ну так, плюс-минус там какие-то парочка лишних килограммчиков будут, но такая сумасшедшая энергетика, такое тепло безумное от нее идет. Вы будете с ней общаться. Я не скажу, что это будут стрелы Амура, да, потому что опять-таки вы же такой прожженный, ну так с опаской, да, к женщинам относитесь. Общаться-то будете, но будете опять же присматриваться, будете анализировать, будете вспоминать, как это было когда-то, и таким образом даже оттягивать немножко момент. Со временем вы поймете, сколько времени вы потеряли вот этими вот оттягиваниями. Потому что со временем вы поймете, как с ней классно, а не так, как было с бывшей. Вот вы почему-то начнете с бывшей ее, ну, сравнивать, что ли, да? Вот если это такая добрячка, то бывшая была, ну, больше холодная, эмоционально такая сдержанная. Эта девочка, ну, девочка, это ее так называют, девочка, пусть молодая женщина, да, если бывшая была в чем-то такая, знаете, корыстная, с короной, во лбу звезда горит, то это, ну, сама наивность. И вас будет вот именно тянуть к ней эта чистота. С ней будет приятно просто поболтать, приятно будет посмеяться. И вы будете ловить себя на мысли, что вы ждете встречи с ней, вы ждете, где, может быть, вы пересечетесь поначалу, да, пересекаться, где вы будете с ней. Потом вы будете ждать встреч с нетерпением, да, то есть вот этих всех смс-ок, звонков, ну, то есть постепенно начнете влюбляться, как мальчишка. И что же из... Ну вот, два попугайчика. Здесь можно даже не раскладывать. Это, в общем-то, женщина вашей мечты. Она поменяет вас. Вот знаете, даже как будто внутренне вы почувствуете, что вы помолодели. У кого-то даже будет ощущение, что как будто болячки куда-то подевались. Пока ее не было, да, вот пока не было этой женщины, там кольнуло, там стрельнуло, там тяжело подняться, там поясница болит, ноги болят и так далее. А здесь вы забудете даже, потому что она легкая на подъем, она вас научит этому. Вы с ней будете постоянно где-то, может быть, прогулки, поездки, да, где-то куда-то там, я не знаю, ну, кто куда захочет, конечно, поехать, экскурсии, природа, там речка, моря, океаны, все что угодно. У каждого свои предпочтения, но то, что вы даже забудете думать про свои какие-то болячки, ну, это факт. Она очень активная, она активная и в интиме. Меня кто-то просил из вас, когда вы уже про бобиков будете рассказывать, да? Так вот, ваш бобик будет пищать и визжать от счастья, потому что давненько у него такой хозяюшки не было.
у которой голова никогда не болит, которая как пионер всегда готова, которая такая вообще экспериментаторша, озорница, с ней классно, с ней весело. Такая женщина, она всегда юморная. Ну, я имею в виду, конечно, не в интимные моменты, да, что Бобик пытается там заскочить в будочку, он заскочил, а она говорит: «О, гол», да? Ну, я думаю, Бобик будет в шоке, если она скажет так. Ну, то есть, вы понимаете, да, с ней не соскучишься, этим все сказано. Понимаете? Я почему-то сейчас вспомнила, ну, такой маленький анекдот, либо шутку, не знаю. Ну вот думаю, рассказать вам или не рассказать, а то как-то с одной стороны неудобно. Вот как раз про интим, про бобиков, да, что секс с учительницей, да, вот интим с учительницей, это как обычно, да, когда нужно, прежде чем войти, постучаться, да, то есть вы поняли. Почему-то я не знаю, почему мне пришла на ум эта шутка. Ну, погнали дальше. В общем, что я вам скажу? Огнем пылать и гореть будет и ваша интимная жизнь, и вообще ваша жизнь. Как-то вы сейчас даже не думаете о такой женщине, потому что многие из вас уже думают: да мне уже столько лет, да я уже такой-сякой, уже да куда там мне идти, да какие экскурсии, какие прогулки. Вот она станет вашей такой девочкой-зажигалкой. Она станет вашей такой мотивацией, сумасшедшей мотивацией. Вам захочется жить еще больше, захочется творить еще больше, захочется прикалываться, да, вот, ну что-то такое чудить тоже озорное, как она. Поэтому, мои любимые мальчишки, жизнь только начинается. И сейчас, конечно же, посмотрим совет карт. Так, давайте-ка, что нам посоветуют еще карты, да? Ох, и зажигалка, потрясающая такая идет энергетика. Я не озвучила, что вас не ждет любовь, да, потому что, ну, я думаю, вы сами, здесь не нужно быть и тарологом, вы сами увидели, да, я вам озвучила, два попугайчика, такие неразлучники. То есть вы с ней будете неразлучны во всех отношениях. Будет классно, легко и комфортно. Что вам советует Таро? Ух ты, ух ты. Она излечит, знаете, она настолько излечит ваши раны. Вы, смотрите, вам совет. Она вообще будет, ну, не то, что будет, она всегда нравится мужчина. Вот эта женщина, которая будет у вас. Ох, как вы будете переживать, как же вы будете, как верный пес, отгонять от нее всяких соперников. Это не значит, что она там где-то будет направо-налево. Нет. Просто вы будете сумасшедшие, просто ее ревновать. Вы будете ужасно ее ревновать. И по-детски будет вам с ней классно. Поэтому, мои хорошие, не забывайте, что у вас скоро будет потрясающая девчонка-зажигалка, хоть она уже и не очень-то и девчонка. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!